Despite the commitment you think you've secured, and despite the attention you feed her, nothing she promises is guaranteed, and she may not be there when you need her. So don't put the weight of your world on a woman. Just love her the best that you can. Show her your power, that you'd be just fine without her, and you'll be her favorite man. She doesn't want someone who she can control, and she doesn't want someone to stare in her soul. But if you can be still in the eye of her storm, then she'll be your number one fan. On a woman, just love her the best that you can. Show her your power, that you'll be just fine without her, and you'll be her favorite man. She doesn't want someone who she can control, and she doesn't want someone to stare in her soul. But if you can be still in the eye of her storm, then she'll be your number one fan. If you can be still in the eye of her storm, then she'll be your number one. Только что закончила чистить стайку у телят и у коровы. Вчера у мужа был выходной, он вчера весь день потратил на то, что чистил стайку у коз с баранами. У них мы, конечно, чистим пореже. В этом плане козы с баранами в содержании немножко проще, чем коровы. Потому что у коров все-таки нужно убирать прямо каждый день, иначе потом ты просто ляжешь в этой стайке с лопатой. Когда-нибудь, может, мы, конечно, доживем до того, что у нас будет большая стайка, и там будет все, можно будет убирать хотя бы какой-то там, не знаю, техникой, хотя бы при помощи мотоблока как-то там приспособить, не знаю, ну, это пока так в планах, в мечтах, в желаниях. Сейчас пойду домой, хочу доделать всякие разные недоделки по дому, которые у нас в процессе ремонта. Там порожки не везде прикручены у линолеума, там гипсокартон хочу доподшить, где не доподшила еще, там кое-где есть какие-то розетки, не розетки, люстру снять в детской, которая у нас висит, мы так и не можем никак ее снять, потому что там 2 болта открутить, и это оно самое сложное, как правило, оказывается. Вот.
Все, матрица полностью закончена. Конструкция на стене под подсветку над телевизором тоже обшита. Я молодец. В гостиной осталось обшить только вот эту вот часть около окна, но ее мы пока не можем закрыть по причине того, что в феврале будут убирать счетчики из домов. И только после этого мы сможем закончить вот всю вот эту вот проводку, которая здесь будет под гипсокартоном скрыта. Пока это, конечно, выглядит вообще трэшово. Но вот есть как есть. Как только уберут счетчик, потому что на столбы нам уже поставили счетчики. Сейчас весь свет будет учитываться на улице через какую-то там специальную штуку, которая с пультика будет все у нас. Все показания будут с пультика считываться. Вот, и как только его уберут, я все это сразу же зашью и начну потихоньку уже косметические работы наводить.